Сегодня в Днепропетровской области эпидемический порог по заболеваемости на грипп и острые респираторные вирусные инфекции не превышен. Заболеваемость за предыдущие сутки снижена более чем на 7% в сравнении с предыдущими сутками. Более 50 заболевших составляют дети и подростки в возрасте до 18 лет. Это не должно вызывать беспокойства, потому что такая ситуация регистрируется у нас ежегодно в этот период года. Количество госпитализированных ежедневно не увеличивается. Эдах профилактики мы неоднократно уже говорили, но я хочу повторить. Это прежде всего избегать мест скопления населения. Это ограничить посещение различных собраний, дискотек, кинотеатров, компьютерных клубов и других мест, даже если по возможности крупных супермаркетов. Соблюдайте правила личной гигиены, почаще необходимо мыть руки, избегайте рукопожатий, поцелуев, а также пользуйтесь одноразовыми салфетками. Не забывайте проветривать помещение не менее чем трех раз в сутки. Употребляйте витамины и, конечно же, ведите здоровый образ жизни. Но самым эффективным методом профилактики является вакцинация. На сегодняшний день в каждом городе и районе области организована горячая линия, где вы можете получить квалифицированную консультацию специалиста, уточнить информацию о прививочных пунктах, где можно получить прививку против гриппа. Ну и также узнать другую интересующуюся вас информацию. Самое главное в этот период времени вы не должны подвергаться панике, не заниматься самолечением. И при первых. О симптомах должны обращаться к своему лечащему врачу. Для профилактики гриппа действенным методом была и остается профилактическая дезинфекция в местах общественного скопления людей. На вокзалах, в общественном транспорте, в магазинах. Какими же ДЭС-средствами можно пользоваться? Это наиболее часто задаваемый вопрос. В Украине для проведения дезинфекционных мероприятий разрешены только зарегистрированные ДС средства. Обращаю ваше внимание, что при покупке дезинфекционного средства поставщик вам должен предоставить свидетельство про государственную регистрацию, методические указания по применению этого дезсредства и сертификат качества. Все требования по приготовлению и применению ДЕС-средства указаны в методических указаниях. Не забывайте также, что в понятие профилактическая дезинфекция входит влажная уборка, проветривание и мытье рук. Будьте здоровы.